Добрый день, наши друзья! Приветствуем на стрельбище «Эксперт». Со мной рядом несравненный Андрей Махно. В руках у него новый карабин Sbroyar 9х21. Новинка только появился. Мы на него уже установили небольшой тюнинг, но в целом карабин в стоковом состоянии. Сегодня мы проверим, на что данный карабин практически из коробки способен, как он стреляет. У нас до мишени 10 метров, мы специально проверили дальномером. По сигналу таймера с положения номер 1 стрелок поражает двумя выстрелами мишень в зачетную зону. Стрелок готов? Да. Внимание! Так, идем посмотрим. Оружие вверх. Как вы видите, одна Чарли. Но, скажем так, все гораздо проще. Карабин новый, еще к нему не приспособленный. Стрелок. Все, давайте попробуем снова. Это попытка номер 1. Все вживую, даже коты. По сигналу таймер, кстати, время секунда 43. Первый выстрел секунда 21. Попытка номер 2. Стрелок готов. Внимание. Патрон говно. Старый патрон нашел. Да. Смотри какой. Уважаемые стрелки, не используйте старые патроны на стрельбище. Патрон СТС. Прекрасный патрон, да. Уважаемый стрелок, у вас еще есть нормальные патроны? Нема, да, есть я, дай, ну дай. Сейчас, пауза. Так, тоже стрельбище. Карабин Diamondback. Уже полностью в нестоковом весе. Упражнение тоже, до мишеньки 10 метров. Великолепный Андрей Махно. Стрелок готов? Да. Внимание. Секунда 30, сплит 0,10, первый секунда 12. Попытка номер 2. Стрелок готов? Да. Внимание. Осечка. Прекрасный спонсор данного видео — патроны СТС. Первый выстрел секунда 0,2, кстати, было хорошо. Да. Стрелок готов? Да. Внимание. Секунда 20 общее время. Первый выстрел секунда 0,4, сплит 0,16. Альфа Чарли. Еще раз. Стрелок готов? Да. Внимание. Секунда 23, 0,15 сплит, первый выстрел, секунда 0,8. Я вам скажу, что карабин не из коробки, стреляет, наверное, чуть лучше, или Махно приспособился. Дамы и господа, внимание, смертельный номер. Перехожу стрелять с ружья. Практика, привет. Андрей Махно поражает мишень, там одна отверстие уже есть, это я стрельнул. По команде таймера поразить мишень. Стрелок готов? Внимание. Общее время стрелка секунда 45, сплит 0,20, первый выстрел секунда 25. Стрельбище практика, привет. 2 hours later. Уважаемые друзья, смертельный номер. Андрей Махно стреляет из Бенелли М4. Значит, задача стрелка из положения номер 1. Поразить мишень на расстоянии 10 метров с двумя выстрелами. Стрелок готов? Да. Приготовиться.
Ну, я бы сказал, отлично, если бы это не дельта. Низковато, блядь. Эх. Низковато. Но время секунда 73 и сплит 0.21. Сплит все равно хороший. Давай я еще один разок стрельну последний патрончик.